Всем привет! Сегодня на обзоре вот этот нож. Китайская подделка. Бабочки. Длина лезвия составляет в этом ноже 9 сантиметров. Режущая кромка 8,5. Рукоять 11,5 миллиметров. Общая длина 220. Нож удобный. Застежка, как ни странно, садится. Нужно усилие, чтобы снять ее. Сам по себе нож неплохой. Сталь, конечно, на клинке не очень. Намного хуже, чем у Эланов, у БЕ. Примерно 420. Немного неудобно. В общем, нож нормально собран. Люфты здесь есть, так как они должны быть. Но при открытом состоянии люфты нигде не чувствуется, их вообще. Нож собран очень хорошо. Вот такой. Всем спасибо. До свидания.